Это так много надо узнать. Так. Давайте сегодня мы просклоняем с вами местоимения. Личные местоимения. Так, значит, начнем с мой, твой. Это у нас будет мой, твой. Это у нас будет вот второй падеж, который вы записали, да? То есть ялик, видишь? То есть притяжательный падеж. То есть притяжательный чего кому принадлежит, да? Принадлежность, да? То есть, например, вин. Вот притяжательный падеж винен. Винен. То есть вы там запишите местоимение притяжательного падежа и имейте это как бы у себя в голове. Винен. Твой. Синен. Диалектный вариант, если он неправильный, да, синеке или сызника. Сызнаке китаб. То есть с точки зрения нормативного китабского языка это неправильно. Сызнак китаб. Синен. Ладно. Безны. Сызны. Валарны. Это значит мой, твой, его, наш, ваш, их. Мой, твой, его, наш, ваш, их. Это как бы вот, ну, называется по аналогии как бы с русской арабистикой, да, личные местоимения в косвенных падежах, да, косвенных падежах. Значит, у нас притяжательный, да, мы его так. Он в контексте, он может выполнять несколько иную роль, чем русское местоимение может, там, твой. То есть вот у него предложения немножко другие формы. Либо шире, либо уже, либо немножко другие, да. То есть здесь нет прямой такой аналогии, да. Но в простых предложениях, то есть, ну, вот так и есть. Значит, следующий у нас какой падеж? Исходный, да, написано. Исходный. То есть, как бы, от меня. Исходный, да. Ну, те же самые, то есть, вот, ми пишем, да. Окончания в исходном падеже какие уже тянутся? Дон, ден, он, ден, да. Поэтому раньше на старотатарском писали мин, ден. А сейчас пишут, если слово заканчивается на или то дан превращается в нам. Поэтому пишут мин, ден. Миннен. То есть от меня, из меня. Синнен, соответственно.
безден, то есть от нас, из нас. Безден, сезден и оладам. Дальше какой падеж у нас идет? Тышин. То есть тышин, тышельга, тыш падает, да? То есть тышин, на кого падает действие. На кого падает действие, да? То есть так же, как и винительный, да? То есть винить кого? Или винить что? То есть на кого падает действие. То есть исходное или винительное напишем, да? Винительное. Да. Винить кого? Вине. Поскольку здесь кончаются вот эти вот на n, то у нас сливается аффикс. Так должно быть мине, правильно? Да? Но это n убирается, оно редуцируется. Мине, сине, онно, но, безне, сезне и аларне. Вот здесь оно не редуцируется ничего. Потому что оканчивается не на местоимение. Исходный винительный. Дальше у нас направительный, да? Винаришки есть, да? Направительный. Направительный. То есть в направлении меня, да? То есть мне, по-русски говоря, да? Или там, тебе. Так-то вообще там окончания какие? Да, да. Поэтому не пишите пока. Поэтому ставится окончание вот такое вот. А потом оно для легкости, да, тут все Г, как бы, Г сливается с Н и получается АУН. И ставится разные есть варианты, да, ну вот как бы такой казанский, то есть наиболее близкий к телефону. Нема. В узбекском сохраняется минге, синге. У нас сливается мима, сима, ома, но, безге, сезге и оларга. То есть тут ничего не сливается, нечему так сливаться. То есть мина мне, сина тебе, ома ему, безга нам, сезга вам, оларга им на русском языке. И местовременной падеж, то есть минде, синде, омарда, потому что
bizde, sizde и оларда. Минда, то есть у меня, синда у тебя, омарда у него, безда у нас, сизда у вас, оларда у них. На русские аналогии, да? Ну и возле меня тоже надо. Нет, там используется после лог. То есть вот отдельное слово. Добавляется, да? Да, то есть, но это не пред лог, а после лог, то есть после слова. То есть с тобой, синим, белен, возле него, он, йонанда. После логи это очень виртуозный инструмент для выражения мыслей в татарском языке. Они используют очень широко. Превращается в она. Почему так? Если совпадает. Ул куда превращается? Ну, мин, син, ул. Он превращается в она. А мне бул написано. Ну, это связано, да, это связано с тем, что ул, оно имеет же еще и другой как бы смысл, да? Ул – это сын на татарском. Поэтому именно для этого и вот так ввелось такое местоимение. Может быть, есть какие-то другие причины. Я не филолог, я не знаю. Само слово «ан», если с «н» с хвостиком, то это сознание. «Ан». А тут без хвостика. Ладно. Я подозреваю вообще, я, конечно, не филолог, да, что это вообще произошло от слова «лар». «Лар» – это окончание множественного числа, убрали «лар», получилось «он». Я так думаю. Но я не филолог. Все, написали, да? Давайте мы с вами еще сегодня возьмем будущее время. Глагол. Будущее время глагола. Мин, син,
заканчиваются на согласные, другие на гласные. Допустим, глагол «бар» – «иди», да? Пляшем о повелительном поклонении. Пляшем всегда о повелительном поклонении. Что делаем? Образуем форму на «ул» в настоящее время. «Бара». Но после этого глагола вставляем аффикс определенного будущего времени. Барашак. То есть он пойдет когда-то. Барашак. Вот. И везде пишем барашак. Барашак. И так же, как и в настоящем времени, вставляем туда вот это лицевой этот аффикс, да? То есть аффикс, который означает лицо. То есть ми, барашак, м, син, барашак, сын, ул, барашак, без, барашак, біз, сіз, барашак, сіз, олар, барашак, или бар. То есть такая схема похитрее, чем в настоящее время. Причем мы можем сказать мин, барашак, мн. Но мы можем сказать мин, барашак. Тоже правильно. Мы можем сказать барашак, мн. Тоже правильно. Это все будет как бы вот в самом слове барашак, мн уже содержится как бы личное настроение. То есть три варианта, все три правильные. Мин барашак мн, мин барашак, мин, барашак мн без мин. Это у нас глагол оканчивается на согласном. Теперь глагол оканчивается у нас на гласном. Например, ешь, да? Что мы делаем? Раз глагол образуем форму на ул настоящего времени. Раз глагол заканчивается на гласную, мы ее убираем и вставляем или и, или ый. Здесь мы вставляем и, ваши. И вот здесь нам нужно вставить вот этот вот щак или ачак. Мы его вставляем. Как бы вот вставляем щак. Его надо как-то соединить, чтобы его было удобно произносить. То есть, что вставляем? Ваши щак. И вот это и краткое я превращается в я. То есть ваши щак. И везде то же самое. Ваши ящак, мн. Ваши ящак, сын. Ваши ящак. Ваши ящак, без. Ваши ящак, сыс. Yaşa, burada yaşa var.
который заканчивается на мягкую гласную. Вот здесь мы аши, оша, аши, да? Взяли, а теперь мягкое. Ну, что? Например, эрля. Эрля. Приди. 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 Престь. В наше время уже женщины не умеют престь. Слава Богу, если они умеют писать. Что мы делаем? Форму на ул. Раз на глаз оканчивается, глаз мы убираем, чего добавляем? И. Лещак будет прясть. Спридет когда-то. Лещак. И везде добавляете эрлияшек, мен, эрлияшек, син, эрлияшек, біз, эрлияшек, сіз, эрлияшек, ләр. Это мы с вами взяли определенное будущее время. То есть это определенное будущее время. Но часто используется неопределенное будущее время. Неопределенное будущее время. Здесь определенные трудности для выработки схемы или алгоритма, да, в образовании. Потому что окончание